скажи, пожалуйста, что не получилось, почему не выиграли? А, в конце мы поставили зону, и они нас просто убили трубочком очками и сломали нас. Это было главное. Ты один из самых результативных игроков сегодняшнего матча. Ты принес большой результат. Что остальные игроки, почему они сыграли хуже? Что не получилось? В следующих играх все будет в порядке, мы будем над этим работать, будем помогать другим, чтобы они тоже собрались и играли командой. Это не значит, что сегодня я забил там много очков по другой игре как-то Как тебе командная игра сегодняшняя? Последний где-то... 4 минуты больше не было команды игры нашей, где-то пропало, и поэтому да. Ты видишь путь для улучшения? Команда может играть лучше? Я думаю, что да. надо играть не 35, не 36 минут, а все 40 и тогда будет результат. Как физические кондиции? Вы выдерживаете? Да. Пока еще да. Ну, сезон только начался, все лето хорошо поработали, так что все порядок. Спасибо большое, Иверс, и удачи тебе в следующих матчах. Спасибо.